today could be the ones that got away onto better days. Just wanna fall into your Сегодня приехали всей бандой проверять, что сделано за неделю. Сейчас посмотрим. Так, вот стяжка уже все готова. Вот здесь стяжка. Это у нас всякие выводы на полотенцесушители. Слив. Так. Здесь вот тоже стяжка готова. Это у нас комната мальчиков. Вот все выводы уже есть. Всякие розетники, брашки. Прошли двойной шумоизоляцией с профилями. Одну комнату, вторую комнату на пеноклей поставили. Так, в этой комнате шумоизоляция готова. Все зашито. Стяжка тоже здесь есть. Вот отмечены выводы для розеток, всяких выключателей, брашки, где кровать заканчивается. Все отмечено. Вот как-то так. Расстояние. Ну там все размеры есть. Вот, смотрите. Вот в этой комнате тоже есть шумоизоляция. Соседа слышать не буду. Так, в самом деле тоже стяжка уже есть. Это у нас душевой поддон. Там уже он слив готов. Выводы для душа. Это на полотенцесушитель. Тут, в принципе, ничего не поменялось. Заходит вода, вентроп, защита от протечек. Потом фильтр с датчиком давления. Что получился? Хагер. Автоматы, диффы. Диффы у нас идут B16, 0,01 ампера. Есть контактор бесшумный, чтобы весь свет в квартире выключать, и лягушка напряжения. Вот, как-то так. Автоматы все идут МЦ-шные. Все хорошее. А здесь будет у нас модем спрятан. В общем, электрика вся готова. Сантехника вся готова. Стяжка сохнет. Небольшие доделки по коробам. И, скорее всего, будет перерывчик неделька. Пока такие итоги. Ты катаешься? Да? Дать?